Красиво в Новосибирске. Мне нравится. Холодно, правда, но мне нравится. Налево, направо, налево, направо, налево. Брат! Брат! Добро пожаловать в Новосибирск! Брат! Я не пойду, там холодно, пиздец. Очень быстро зажрался, дорогой друг. Не зажрался. Я до сих пор очень с трепетом отношусь ко всему, что со мной происходит. А ты одну песню выпустил и уже охуел. Мне кажется, нет ни одного свободного артиста, который ни разу не спал со своей фанаткой. Ну... Ой, серьезно, да? Ребят, нет никакого секрета. Все так же, как у всех. Я жру всякую дрянь, потом жалею об этом. С понедельника худею. Потом не получается, потом я снова худею, набираю, толстею. И так по кругу. Брат! Пойдем пить воду. Чебурек. Ну вот сейчас чипсики доем, с братом поговорю, да буду решать вопрос. Пора бы уже, пора. Как говорится, часики тикают, 29 уже накануне, завтра. Да главное, чтобы человеком хорошим был, понимаете? Вот не пил, не курил, наркотики не пробовал, в компании хороших людей общался, работал, деньги приносил, уважал мать. Ну что, девочки, как говорится, биологические часики тикают, а мы празднуем 8 марта и по совместительству день рождения прекрасного человека, то бишь меня. Поднимаю бокал за нас, за всех, за то, чтобы вы улыбались, девочки, любили себя, девочки, ценили, никому не давали себя обижать, девочки, и помнили, что вы самые лучшие, самые красивые, самые обаятельные и привлекательные девочки. Поэтому, если вы хотите хорошенечко за это сегодня наебениться, то я благословляю вас на этот прекрасный алкогольный рейв. За вас, мои хорошие. Тебя! С днём рождения! С днём рождения!